Ой у лузі червона калина похилилася чогось наша славна Україна зажурилася. А, ми червону Когда сетка уже готова, мы ее складываем. И в эту трубочку из сетки мы вкладываем коврики, конфетки мы туда вкладываем, какие-то сладости. Обязательно детские рисунки, пожелания детские. Сетка уходит не пустая, сетка уходит с подарками. Обязательно с подарками. Сейчас очень важны леденцы от кашля. Сейчас очень важны с эфирными маслами конфетки, которые помогают, чтобы наши военные, наши любимые ребята не болели. От ми кождої, кожний узілочок ми заряджаємо любов'ю. Ми тут у мережовою UA о, взагалі працюємо з самого початку війни. Да? Тобто дівчатка почали збиратися з перших днів і почали плести сітки допомагати нашим військовим. Війна. Має дуже великі кордони, да дуже великі межі, тому плетемо для усіх ділянок нашого фронту. Це в нас і степова частина, і лісова частина. Це в нас і різні сезони. Умудряємося велику сітку 6 на 9 зробити за два дня, Вона тут же уїжджає по назначенню. мы не просто так отдаем, кому-то передаем, просто куда бы. Мы работаем с воинскими частями, которые действительно, как бы мы знаем, что это доходит до того места, куда надо. Ребята с этим всем пользуются, и мы надеемся, что это хоть немножечко сохранит боевой дух, им будет тепло, по крайней мере, настроение будет хорошее. Мы работаем с волонтерскими организациями, которые помогают вот реально всей Украине. Ми працюємо з 9 до 2 години кожен день і також вихідні. Нас можна знайти у будь-яких соціальних мережах, на да, мережі на нас підписуєтеся, зв'язуєтеся з нами і ми будемо дуже раді з вами попрацювати. Я бессарабская болгарка, зовут меня Александра, фамилия Бузиян. Родилась в Измаильском районе, село Богатое, поступила учиться в Болгарию. закончила университет, я переехала обратно в Украину. Живу в Одессе больше 20 лет. Естественно, уже родной город. Мы были за границей, муж был в командировке, я была с ним. В 5 часов утра мы узнали, что началась война. С нами было еще несколько человек, и мы все оттуда вернулись в Одессу на такси со Стамбула. Все на таможнях пытались нас остановить, что в Украину ехать нельзя, ни в коем случае, потому что там идет полноценная война. Никто не мог поверить, что мы едем домой, что мы едем в Украину. Люди уезжали из Украины, мы видели эти очереди, мы видели мужчин, которые провожали своих жен, своих детей. Мы много всего видели, это страшно. Об этом даже вот не хочется вспоминать. Мы ехали домой, нас ничего не могло остановить, все было просто страшно и ужасно. Нас встречали волонтеры, знакомые, которые нас каким-то образом довезли до Одессы. Город превратился просто в какой-то такой вот серый, темный кусочек земли в Украине. И каждый город у нас превратился в какой-то такой вот темный кусочек, потому что мы без света, мы без фонарей по вечерам неприятно ездить по городу, потому что темно, потому что мы понимаем, что вот она, вот она война, и вот и непонятно вот с этого темного неба, что может упасть на нас. находимся в моей кухонной кладовке, которая сейчас превратилась в свечную кладовую. Тут готовые свечи. Есть даже готовая посылка, которая уедет нашим ребятам на передовую. И парафин. Я нарезаю парафин, желательно кусочками небольшими, для того, чтобы они быстро плавились. Это такой трудоемкий процесс. Я бы сказала, не женский. Но ну, ничего, мы справляемся. По образованию я журналист, как делать свечи. Естественно, я этого не знала. Естественно, интернет, естественно, знакомые. Созваниваясь с другими волонтерами, которые все это делали, я этому научилась, я этот процесс усовершенствовала. Думаю, достаточно. Тут еще огарки остались, остатки красивых свечей. Я могу научить других, кто хочет. Перші мої пробні свічки це було там 30-40 свічей, ну максимум 50. Они всі різного діаметру, і висоти, і ширини, це теж треба учитывать. Я не знаю. Їх вже тисячі просто цих свічей. Це парафін, який допоможе зробити свічки, які дівчата виробляють самі для наших хлопців, які знаходяться на передовій. Це наш парафін. Ми колись робимо самі свічки. проводили мастер-классы для деток, а сейчас оно завершилось, это уже не актуально нам, да? а вот в общем будет самый раз. Это окопная свеча, которую используют ребята на фронте в разных целях, и в целях обогрева, в целях приготовления пищи. Небольшое количество свечек уже залили. Следующая партия, пока у нас будет растапливаться графина воска остатков свечей, эти свечи застынут, и через часа-два-три их можно будет уже отправлять. Соединение бумажечки, которая была на банке. Вот мы снимаем бумажку, остается такая липкая полосочка, и мы ее делим. И у нас получается такой красивый флажок, опознавательный знак наших банок. Для того, чтобы сварить кофе, чай, ну, может быть, что-то подогреть, на этих больших банках полноценно можно приготовить еду. Мы приехали, взяли себе в руки, и с первого же дня мы стали искать, как помогать своей стране. Надо что-то делать. Мы стали отправлять посылки ребятам, мужчины наши грузили песок, все пляжи просто были перекопаны. 3 марта я уже благодаря своей знакомой нашла группу, которая плела сетки. Месяцами все это продолжалось, и ни у кого не возникало там каких-то мыслей, что все хватит, что пора куда-то уезжать в другую страну, потому что мы от всего устали или мы всего там боимся. Нет, мы продолжаем бороться, потому что мы должны спасать свою страну. Да. Ну, сверху вниз ты не идешь вниз, видишь? То, то есть ты отсюда просовываешь, и а, у тебя я лента я идет я к тому углу, который я тебе я надо следующий открыть. В этой всей волонтерской работе, в этом желании помочь нашей стране мы научились не только плести сетки, не только заливать свечи. Мы плетем коврики для того, чтобы нашим ребятам было тепло. Кроме этого, у нас есть женщины уже довольно-таки взрослые по возрасту, бабушки, которые могли бы сидеть дома со своими внуками, но они при этом приходят к нам. Они берут остатки тканей и из этих остатков флиса, вкладывая ее в четыре слоя, они шьют стельки для наших ребят. Круглый коврик из маленьких кусочков тканей образует вот такую вот теплое круглое пятнышко, которое очень красивое, на котором есть сердечко. На сердечке написано, что вы обязательно вернетесь домой живыми. Я не могу об этом говорить спокойно, потому что, ну, вкладывается просто все силы и все желание помочь нашей стране. В каждую коробку Всегда, где есть свечки, всегда мы вкладываем коврики. Поэтому это все упаковывается, это все будет подписано, и это все обязательно сегодня уедет. Мне хотелось бы, чтобы помогали всем. Приглашаю к нам, потому что идет очень большая работа, и поверьте, мы действительно помогаем. Хочется приблизить победу, хочется поскорее увидеть опять счастливых, веселых людей в Одессе, улыбки людей хочется увидеть. Мы все вот мечтаем, мы хотим поскорее дойти до победы, хотим поскорее уже, чтобы вернулись все наши ребята домой, живые, здоровые, целые, невредимые, чтобы они вернулись к своим семьям, к своим детям, и все было как прежде, даже лучше.